Слава Украине! Слава! Друзья, мы здесь сегодня собрались, чтобы привлечь внимание Министерства к ректору Луганского медицинского университета, который довел его практически до банкротства. Мы не можем смотреть, наблюдать, как уничтожаются вузы Украины. К нам обратились преподаватели, студенты. Луганского медицинского университета с просьбой о том, чтобы данного ректора переизбрать. 150 преподавателей переехало в рубежное, чтобы дальше помогать студентам развиваться, обучаться. В 2015 году ректором был выбран Йофе Игорь Владимирович который за это время просто угробил этот университет, довел его до банкротства. Как нам стало известно, когда пришел этот ректор на спецфондах, на счетах спецфонда было порядка 50 миллионов гривен. За это время было заработано еще плюс 30 миллионов гривен. Но на счету почему-то 14 миллионов гривен осталось. Никто не знает, куда эти деньги ушли. Преподаватели не знают уже за что жить. Осталось пока около 70 преподавателей в университете. Это из 150, которые поверили в данного, этого, этого ректора. Мы провели журналистское расследование относительно этого ректора Луганского медицинского университета и выяснили, что он входит в пятерку самых высокооплачиваемых ректоров Украины. Ректор? заработал в прошлом году, задумайтесь, больше 500 тысяч гривен. А это когда у преподавателя зарплата около 5 тысяч гривен в месяц. То что это за ректор? Я думаю, что это ректор, который думает только про себя. Мне бы хотелось, чтобы министерство обратило внимание на этого ректора, провело расследование и дало нам ответ. Действительно ли это так? Ректор купил себе квартиру за деньги института в новостройке, сделал себе ремонт, живет там. В то время как студенты задаются вопросом, а будет ли вообще завтра существовать этот университет? Преподаватели задаются таким же вопросом, а что им завтра делать? На данном этапе ситуация очень, очень тяжка. І на, на, на накаляється з кожним днем до нас звернулися дуже багато викладачів, які були змушені переїхати. Студентів, щоб ми розібралися з цьому. Тому ми сьогодні сюди прийшли. Ми хочемо закликати міністра, виконуючи тимчасово обов'язки міністра Уляну Супрун, щоб вона почула наші заклики. Якщо має можливість, вийшла до нас. Прийняла наше звернення так, було проведено міжвідомчу комісію з приводу цього розслідування, з приводу грабунків, з рахунків медично Луганського медичного університету. Тому ми вимагаємо Іофе, пане Іофе, почуйте громаду. Примите решение уйти в отставку. Дайте, будь ласка, работать в отличном университете, так как это необходимо. Студенты хотят учиться. Студенты хотят учиться. Если бы не было таких активных людей, как вы, министерство и не знало бы, что где-то есть ректор, который уничтожает наши самые стратегические ресурсы, наши, наши, богатства, потому что именно Студенты — это наша будущая элита. Это те люди, которые завтра будут нас лечить. Это будущие хирурги, будущие нейропатологи и так далее. Возможно, у этого ректора задача стоит уничтожить этот университет. Если действительно у него такая задача, надо его что? Надо его уволить. Уволить с этого поста. Он получает заработную плату, заработную плату с бюджета. С бюджета, это значит, мы с вами, те люди, которые платим налоги, мы отчисляем в бюджет средства, и он с этих денег получает заработную плату. Мы как налогоплательщики, мы против такого ректора. Мы хотим, чтобы в нашей стране госслужащие, тем более ректора университетов, работали для Украины, для украинцев и развития Украины. Я хочу, чтобы министр охраны здоровья Ульяна Супрун сделала все возможное со своей стороны, чтобы провести расследование относительно Йофы Игоря Владимировича. С нами сейчас стоит воин АТО, тот, который защищает Украину. Герой Украины. Я хочу передать слово Павлу, который скажет Пару слов. Доброго здоровья. На сайте Миротворец есть информация про ЙОФ вот, ректора Луганского медицинского университета, в которой ну, вполне вероятно указаны его данные, связанные с тем, что он является коллаборантом и участником пророссийских движений. Ну, я считаю, что такой человек не может, по большому счету, преподавать, если это правда. Я сюда пришел для того, чтобы высказать ганьбу щодо работы и как работает это министерство. Друзья, мы передали коллективное обращение в Министерство охраны и здоровья. Оно было зарегистрировано, и я надеюсь, что на него будет реакция в ближайшее время. Также мы передаем коллективное обращение Службы безопасности Украины. Генпрокуратуру и Министерство образования. Также я хочу вам сказать, что только что я заметил Йофы, тут он зашел. Сегодня он проходит аккредитацию. И мы здесь для того, чтобы Министерство посмотрело и обратило на, на, на него внимание. Не дадим Йофы уничтожать Украинский университет. Игорь Владимирович Йофы! Вийдіть, будь ласка, до громади! Ви пройшли пост, Ви ховаєтесь від громадськості. Вийдіть, дайте чіткий відповідь на запитання, які є в нас на явності. Йофе, геть із вузо. Ігор Володимирович, ви не складете сьогодні атестаційний іспід. Йофе, геть із вузо. Прийняли наступне рішення одноголосно. Було озвучено багато нової інформації для міністерства, яка не відображена звіті, яка потребує додаткового опрацювання. Зокрема, щодо кримінальних проваджень. Перше. Друге, в процесі так само є певна інформація про аудиторські, аудиторські звіти, які і перевірки, які були проведені, не міністерство. Ця інформація ще є не в повному обсязі у нас. Так само є певні застереження по кадровій роботі, і ми хотіли додатково зібрати матеріали і проаналізувати. Тому для того, щоб це можна було зробити в робочому режимі і прийти до обґрунтованих висновків, прийняття остаточного рішення щодо вашого звіту відкладається. На Озвучена інформація буде збиратися Міністерство до вас прохання, максимально сприяти її об'єктивному зібранню. и анализ. После этого будет принято остаточное решение. На разницу. Спасибо. Спасибо.